Трубки кондиционера для Toyota Land Cruiser 100. Правый руль для двигателя 1HD FTE. На бензиновую версию не подходят. То есть трубки эти выходят из-под капота. Здесь вот они соединяются отдельными частями от испарителя. Дальше пошли по стенке и вниз опускаются и подходят к холодильнику, который находится в подлокотнике. Кому требуется, обращайтесь, отправлю в регионы.